Привет, здорово, с вами Кирилл, и сегодня у нас такой маленький стриминг, 10 фактов обо мне. Первое. До 8 лет я провожу в Нижневартовске, а потом приехал в Москву. Второе. 5 лет, я уже где-то 4 года, я уже пошел в сад. И... Второе сказано, да второе. Планшет у меня уже появился в пять лет. Это точно. Это точно. Четвертое. В школу я поступил в шесть. это всего два года. А, нет, нет, сад. Уже два, года. два. Два, два, два. Школа я тут плюс шесть. Так Пятое. Восемь лет. То есть в 7 лет я поступил второй класс. В 8 лет я уже был там же. Шестое. Впереди меня ждет третий класс. Седьмое. Что я умею делать? Я буду говорить, скажем, знаете, как. Я люблю снимать видео и делать уроки. Очень обожаю эти уроки. Восьмое. Я просто обожаю канал на YouTube. Девятое. Он самый крутой. Десятое. Я бываю. А что, если вам нравится, то если да, то не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. А с вами был Кирилл. Всем пока-пока.